Сегодня мы разберем аускультацию сердца всего за 1 минуту. Существует 5 основных точек аускультации сердца. Первая точка аускультации совпадает с верхушечным толчком, который чаще всего локализуется в пятом межреберье на 1 см кнутри от левой среднеключичной линии. Здесь находится точка аускультации митрального клапана. Вторая точка – второе межреберье по правой парастернальной линии. Выслушиваем аортальный клапан. Третья точка – второе межреберье по левой парастернальной линии. Точка аускультации легочной артерии. Четвертая точка – у основания мечевидного отростка. Выслушиваем трехстворчатый клапан. Пятая точка – третье межреберье у левого края грудины. Дополнительная точка аускультации аортального клапана. Точка Боткина-Эрба. Точки аускультации можно запомнить при помощи мнемоники Мальта.